Отчего в лесу волненье, суета и беготня? От того, что слышим где-то запах дыма и огня. Как встревожился сегодня весь лесно-честной народ, и кузнечик не стрекочет, и кукушка не поет. Загорелся лес густой, березы и дубы, только слышен волчий вой, пожарный, помоги. Проходили мимо люди, по грибы они пришли, на полянке отдохнули и костер в лесу зажгли. Уходили, позабыли свой костер водой залить. Плачут звери на поляне, им огонь не затушить.